Так, всем привет. 494 кузов, 3 литра дизель, 200 тысяч пробегу. Ну, здесь у нас ремонт мотора. Машина приехала своим ходом, но с определенным стуком. Снимаем мотор, разбираем, дефектуем, в чем проблема. Сняли масляный фильтр и обнаружили здесь обильное количество стружки. Сейчас я покажу. Вот она. Как думаете, откуда эта стружка? Я думаю, что это со вкладышей. Вкладыши намотались на коленвал.